Getting started point. Завтра они сделают лекцию по как раз по шагам касательно внедрения системы. And here we're going to look at your clinic and we're going to look at your staff and if everybody is well trained and prepared. Во-первых, мы смотрим на уровень подготовки врачей и персонала. And we're going to look at some myo-brace area. Is your practice able to create such a space like upstairs, like the clinic you see here? И мы смотрим, есть ли достаточно места для создания специальной области для работы с упражнениями и консультационных комнат, например, как вы видели. Свет, Жан-Дик, включите свет. We are not asking you to make a clinic like upstairs for on Monday, but we just try to make you ready. Say, okay, do you have a space like a trainer activities room and a consultation room? Мы понимаем, что вам такую комнату с деревом посередине нужно сделать понедельнику. Это просто чтобы начали думать, как можно внедрить это в том месте, которое имеется у вас. And then we go through the 7 steps to start the treatment. Далее мы пройдем через 7 шагов к началу лечения. We're going to inform the parents. How am I getting the parents of the patient, sorry, and parents? Во-первых, мы информируем пациентов. Как мы привлекаем пациентов? The first consultation, what Edwin did now for 15-20 minutes, we're going to show you also on the screen how to do the first consultation, and you are going to do the first consultation. Далее мы обсудим первую консультацию, то, что вы видите сейчас, что Эдвин делал с родителями, и также вы потренируетесь делать. So this will be part of a workshop tomorrow, consultation. Это будет часть практической части завтра. Then we have the evaluation. Далее диагностика. That's what we saw also. Then we're going to take records, that's what we're doing now. Собрание материалов для карты пациента, то есть вот фотографии. When I all explain this and make you ready with all the correct information, Chris is going to make the treatment plan together with you and going to present the treatment plan from the patient we just had here. После этого Крис объяснит свою логику по составлению плана лечения для этого мальчика, которого сегодня видели. And then we're going to start the treatment, we're going to inform the patient, we're going to give the appliance, cleaning tablets, instructions of use, exercises. Мы сделаем презентацию для родителей пациента этого плана лечения, мы представим план лечения, и дальше вы увидите, как мы проходим инструктирование пациента по поводу ношения аппарата, упражнения и так далее. In this part, we also will talk about the cost of treatment. What am I going to charge for the treatment? How long will be the treatment? That's part of the treatment plan and presenting the treatment plan, of course. В этой части мы также информируем пациентов о стоимости лечения. То есть в первой консультации им дается, так скажем, более-менее разброс цен в зависимости от тяжести случая и возраста пациента. Когда проходит вторая консультация, мы уже называем конкретную сумму за лечение именно этого пациента с учетом индивидуальных особенностей. Already in the first consultation, the first question will be, what will it cost? So you have to give an indication. When you go to present the treatment plan, you know exactly what it costs because you know how many appliances, how long, arts expansion, no arts expansion, everything. Вы знаете, во время второй консультации после составления плана лечения, вы уже, естественно, знаете точно, сколько будет стоить лечение, учитывая все аппараты, учитывая возраст пациента, потенциально, сколько это будет по длине, по времени и так далее. To give you an idea, to give you an indication, in Europe, overall, when I'm traveling, it's around 750 to 1,000 euro for the first year of treatment, 12 months. Для примера, в Европе я преподаю, даю лекции в разных странах, это где-то между 700 и 1000 евро за введение пациента за один год. We talk about 12 months of treatment, we talk about photos, plasters, 3 appliances and 10 consultations or 11, depends on the... В это входят все аппараты, фото, полностью составление карты пациента и 10 консультаций. This price is not including This price is not including fixed braces or arch expansion. When you're going to do arch expansion fixed braces, it's an extra price. There is also an option to make one price that you are including braces when needed.
В эту стоимость, например, не входят аппараты для расширения зубных дуг или брекеты. Но это зависит от вас. Вы можете предоставить сразу цену, в которую входят брекеты или другие аппараты для расширения зубных дуг. But if we are going to use braces, we only use braces for 4 to 6 months. Но если мы используем брекеты, это только от 6 до 4 до 6 месяцев. So there will be not a lot of extra cost. How long she was in there? I didn't saw her. Not sure. Is there someone else coming as well? Sorry. Yeah? What it depends on, 700 to 1,000 euro. It depends. Oh, that's a good question, but that is well, okay. I will show you. No problem. For your eyes only. So the difference is the age of the patient, because the younger the patient, in general, the easier the treatment. То есть смотрите, здесь разбито по возрасту. Это молочный прикус, ранний сменный, поздний сменный. Чем старше пациент, тем дороже лечение. Это сумма, которая покрывает стоимость аппаратов. Это консультация monthly, it means это за каждую консультацию за первый год. А последующие после 12 месяцев тоже 45 евро за визит. Но это просто для примера. Естественно, вы должны как бы адаптировать это под свой рынок. Some doctors, they do the first appliance fee, including the consultation, evaluation, and the model. Some doctors do it extra. It's just what you want. Некоторые врачи включают стоимость аппаратов и консультацию и диагностику вместе. Некоторые их разносят. Здесь написано консультация и диагностика 20 евро. Модели, фотографии и план лечения 45. Значит, в Австралии 250, по-моему, берется за это все. So if you count this initial fee and the monthly fee, you have around 700-2000 euros. Если вы сложите вместе 12 визитов в год, скажем, и сумму, которая покрывает стоимость аппаратов, у вас как раз получится где-то 700 тысяч за год. In the first 12 months, every month we're going to do the evaluation. В первые 12 месяцев лечения пациент возвращается каждый месяц обязательно. After 12 months, normally we have good compliance, we have already results, we are starting with the second or the third appliance, and then we can say, okay, maybe every second month I'm going to see the patient, and they're going to pay per visit in the next years. После первого года, когда уже кооперация с пациентом хорошая, и результаты уже какие-то хорошие достигнуты, когда он уже, например, находится на второй или третьей стадии лечения, мы можем сказать, что нам нужно, чтобы посещали врача раз в два или раз в три месяца, и тем самым это мотивирует их к лучшей кооперации, потому что они платят меньше тогда, если они реже. Если плохая кооперация, мне, соответственно, нужно приходить чаще. Yeah. If you start using these appliances, you may not charge the highest price for your first patients. You have to get the results, you have to get confidence, experience. But the more experience you are, the more you can charge. Чем больше у вас опыта, тем больше вы можете брать за лечение. And the more you charge, the better compliance. И практика показывает, что чем больше врачи берут за лечение, тем лучше мотивация пациента, потому что они платят за лечение, и они будут лучше кооперировать с вами и носить аппарат более регулярно. Вот так.